Вікторія безкравайна також з духовним фундаментом. Вона вмикає стан впевненості, який притягує клієнтів ще до слів. Вона допоможе очистити внутрішні блоки, що гальмують прояв у соцмережах, і навчить продавати через жіночність, енергію і присутність. Вікторія, ти з нами. Зараз почекаємо. Я бачила, Вікторія тут є, але я знаю, що вона зараз в канах. Дівчата, до речі, хто слідкував за нашою а, зірковою менторкою, яка на частному джеті на хвилиночку прилетіла в кани. І от вона тут. Просто я не знаю, зірки з неба падають, падають на нас. А ми до сих пор ще стоїмо і дивимось. Вікторія, привіт! Всем привет, друзья! Я в лобби отеля нашла такое, как будто бы укромное местечко. Ну, посмотрим. Боже, оно прям створено для тебя. Ты дуже черевна. Ты посмотри, это оно... королевское просто сидение. Я, я вообще в шоке, девчата, просто какие эфиры, просто цены выбираются, просто зерки зашлись. Зерки Расскажи, ты в канах? Да, я в канах, я на выпускном курса, на котором я обучалась. И на этом курсе было более тысячи учеников. Я, как лучший кейс, выиграла полет на джете. Это было невероятно. Чему навчают? Что выучила? Ой, это просто, честно говоря, такая сумасшедшая трансформация. Если бы вам так в двух словах сказать, то ты, на красотка, дякую то, друзья, суть такая. Возможности невероятные у каждого из вас, потенциал невероятный у каждого из вас. Вы его не всегда видите, но необходимо обрести веру. А вера опирается всегда у нас на опыт. И этот опыт мы должны сами себе создавать, понимаете, чтобы потом дальше в себя верить. И я вот себе такой опыт, получается, создала своими действиями. Действие это ключевое, потому что, чтобы выиграть в этом конкурсе, мне надо было э, ну, быть проактивной. Это очень важно. Это большой такой э, ключ, который многие э, упускают из виду, э, потому что состояние, все эти вещи, безусловно, важно, но надо помнить о том, что э, действия тоже решают. То есть это как э, такой э, на накопительный потенциал, э, условно... Как вам сказать? Вот смотрите, почему у одного человека, например, один результат, а у другого другой? Потому что, допустим, один человек за день сделает одно действие, примет одно решение и сделает одно действие, да? а другой таких решений может сделать 25%. И вот эффективность и результат жизни у того, кто принимает одно решение в день, и того, кто 25, можете посчитать. Ну, насколько кратно будет, да, отличаться, ну условно там за месяц. То есть э, один человек сделает 30 действий, да, за месяц, а другой сделает, ну умножьте. И вот, вот и все. Нету никакой э, там удачи. Вот, что я поняла, понимаешь? Э, есть просто принятое решение и действия твои и все. И вот этот момент, когда ты, ну, выбираешь э, верить в себя несмотря ни на что и делать, потому что мне эта победа досталась просто э, принятым решением и бесконечным множеством действий в потоке, вот которые приходили, я их не подавала, понимаете, э, вот этой э, вот этому фильтру типа а могу ли я, а могу ли я, а получится, а в то, что подумаю, а как это будет выглядать и все такое. У меня просто есть цель и я к ней иду и я к ней пришла и еще что хочу сказать, что, пожалуй, это непросто. То есть успех проживать тоже непросто. Потому что я вчера после этого джета, у меня, девочки Мураши, сейчас, меня просто так э, развезло. Я два часа лежала пластом и просто проживала это. На самом деле все такие трансформации, они телом проживаются, оно встраивается. То есть это невероятное расширение я прожила. Но многие там, кто не в контакте с чувствами, потом их догоняют. Я в контакте с чувствами, поэтому я лежала, молила, благодарила Бога за то, что никого нет в этом номере, я могу просто побыть с собой наедине. В конце я собралась и сделала storytelling, потому что это тоже важно было сделать именно вчера. Я это сделала, понимаете, чем я собой тоже очень горжусь. В общем, пока такие инсайты. Може Друз, бути слухай, ще слухай, слухай, дуже круто. Вообще так відгукується. Ти знаєш, я теж я йду і роблю те, що ти сказала. От просто дівчата, зараз дивіться, які вже стратегії, різ, різні ментори, і просто вони діляться от реально от самим найкращим, прямо зараз. Відчуваю твою енергію, відчуваю твоє тремтіння, але воно таке, знаєш, воно зіркове. От, от просто, я не знаю, таке впечатлення, що ти просто от з камської дорожки, з фестиваля просто сюди вірвалася, знаєш? І ми такі сидимо, і очі в нас розбігаються. Ну розкажи нам про той джет, ну що ви там робили? Дівочки, у мене такі мурашки. Я, я за ці два... ну, мені каже, я за всю життя стільки мурашок не проживала за ці два дні. Я вам клянусь, це таке вообще. Взагалі... это просто вот эта реальность, которая тебе была в голове картинкой, понимаете, такая, которая ты даже не могла себе допустить. Вот я летела и думаю, я Вика, которая когда-то была маленькой, из маленького города, для которой Киев был просто, понимаешь, из разряда фантастики другой планеты. И я смотрела на самолеты, которые иногда там пролетали. Вот тогда говорила, самолет, самолет, забери меня в полет, знаешь. Я лечу не просто на самолете, я лечу на ну, это уникальнейший опыт, ну я думаю очень маленький сколько процент было, людей, сколько было людей. Сколько было людей на летополете? 8 человек всего пассажиров и это всего на 8 мест самолет. Я офигела насколько он маленький. Он реально очень маленький, потому что снимают обычно, знаешь, он кажется больше. В реальности он маленький, очень уютный. Насколько девочки у вот тебя когда ты в этом лаунж-бизнесе ну, или как в зоне, да, когда э, нету толпы людей, когда тебе везде провожают. Это без пафоса, Это просто с глубоким уважением. Я сейчас понимаю, о чем писали в этих знаете, книгах. Атлант расправил плечи, если вы знаете такие книги. Про вот это качество людей. Там вообще не то, что там в 90-х мы думали, знаете, про богачей. Это другой уровень самосознания и уважения к себе в первую очередь и к другим тоже. И потом вот настолько это было все пропитано достоинством. Э, вот это отношение даже... Э, Бортпроводницы, да, она там одна была, и, и два пилота. И настолько это боже, ну, присти... вот это и слово в английском so excited. Ну, типа, я такая, вот такая вот, что они вот здесь открыто ж все. То есть это видно полностью приборную панель, эти два пилота. Эээ, в общем, что мы делали? Мы веселились, мы болтали, мы снимали контент, мы смотрели в иллюминаторы. Эээ мы общались. У меня, конечно, я говорю, меня просто мотало знатно. То есть я эту физическую трансформацию проживала сразу. У меня ладошки после часа три еще были мокрые. Понимаешь? А я потом говорю, девочки, я просто, меня вообще расслабляет, извините. А вот она, ну, короче, моя, в общем, наставница говорит, это нормально, первый раз так. Всегда. Это нормально, понятно? Это расширение. Це, да, потому что да. это расширение э, на каком на, на плане? Ну, это прямо на всех планах расширения. Дуже, дуже и очень стремко. По физике, вот я говорю, оно по физике Спасибо. очень чувствуется. Я, я лежала, у меня было ощущение, как будто меня на молекулы разбирают, понимаешь, и пересобирает, И встраивается в мою реальность, что это норма. Что, и, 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 и меня мурашило, да, я да? плакала от того, что я понимаю, что... что ну, что это очень сильно что-то серьезное поменялось, и как раньше не все. То есть я какой-то рубеж такой перешла, понимаете, девочки? Это рубеж принятого решения. Я хочу сказать вам от всей души, что вы вот сейчас просто это поняли раз и навсегда. Нету удачи. Есть только принятое решение. И если вы его принимаете, то это неизбежно произойдет. Понимаете, вы видели вот эту картинку Землекопы там э, киркой куют и достают там ну типа там два тоннеля таких, да, а там э, бриллианты. И один типа не докопал там два метра, не до, не дошел до бриллиантов, да, другой докопал. Все количество действий, помноженное на время, принятое решение невозможно, чтобы не случилось. И офигенно, если вы идете с наставниками. Я сама это э, мешающая программа, которая вам ну, не помогает, которая вас не продвигает и не ускоряет никак. Почему? Потому что с другим вы можете просто взять это то… Вот я когда иду обучаться, идут к наставникам, особенно в личном контакте всегда идет ну, большая концентрация, вот в поле быстрее идет, намного быстрее трансформация. У меня такое, есть такая аллегория, что как будто бы я э, в вену себе, знаете, колю опыт другого человека. Ну, вот, Представьте себе такое образно, да, как будто вот есть концентрат опыта, и я, представляете, умножаюсь, расширяюсь на другого, на еще одного человека. А мне, может быть, жизнь еще одну надо прожить было бы, да, чтобы получить такой опыт. Поэтому это очень ценно. Для этого, конечно, надо избавляться от гордыни своей, которая говорит, а я и так все знаю, но почему-то не летаю, понимаете? Вот. Классно вообще. Да, короче, в общем, это сильно было очень по всем фронтам и проживается, это невероятно и вообще не знаю я даже девочки, это мощно. И я вчера шла по этой вот, э, по этих канах, смотрю на вот эту всю красоту, это невероятно, на вот это богатство во всех аспектах. Там, начиная, не знаю, с машин, огни, люди, э, там витрины, вот это все. И я просто понимаю, что Виктория, оно того все стоило, потому что э, я, ну, я реально девочки делала ну, очень много действий, очень много там э, вот этих сторителлингов, где не купили, знаете, и всех вот таких подобных историй я проживала многократно. Но э, я просто для себя свое решение приняла и решение принять, ну. Это, это значит сдаться любому опыту, который будет необходимо прожить для того, чтобы э, твое видение реализовалось. Потому что условно вы хотите стать звездами, да, например, а вы боитесь выйти в прямой эфир. Понимаете, где-то что-то не складывается. Вот как я когда-то хотела быть здоровой, а потом я типа э, курила, например, да. И я когда себе поняла, что где-то, ну я обманываю себя в смысле, ну оно не бьется, понимаете? Так и тут. То есть, ну, есть вещи, когда, ну, то есть это какие-то жертвы, но, жертвы эго, маленькая я, которая умирает понемножку, да, ему страшно, оно боится. Вот эти штуки, они неизбежно будут происходить, когда вас вот так вот будет херачить перед теми эфирами, перед еще там чем-то, да. Но поймите, ну, типа, без этого не быть видению. И я вот сдалась тому, что просто-напросто я вот буду все проживать необходимое. Потому что иначе, поймите еще одно важное, что это не ради достижений там, результата результата, а просто потому что э, все люди наверняка, которые вот здесь меня слушают, это же не просто так, да? Это люди с вот этим потенциалом, который необходимо реализовывать. И просто это ради той жизни, в которой вас не херовит от вашего нераскрытого потенциала, понимаете? Не ради вот этих джетов даже, а ради вот этой осознания своей невероятной творческой способности, что вы можете просто, когда не жлобитесь, не зажимайте, понимаете, от мира, не прячьте себя. А прячет только вот это эго, которому страшно, которое думает, а что, кто там подумает и так дальше. Ну, как бы, и пофиг. А сколько людей будут счастливыми от того, что вы реализуетесь? Вот так об этом надо думать. Надо о том думать, что... Сейчас я вам сформулирую. Есть такая, короче, классная фраза, что ну, ее прям прошивать себе в голову, надо проговаривать, нейропрограммирование делать, да, что э, моя неудача не поможет никому, мой успех поможет многим людям. И это правда. И, в принципе, вот в таком режиме двигаться, понимаете, друзья, и оно стоит того однозначно. Стоит, стоит. Сколько раз мне было тяжело, каждый раз тяжело перед каким-то выступать. Вот, понимаешь, что значит, я приняла решение, я иду ну, сдаваться любому опыту. Вот, например, мне сегодня написали предложение в Испании на фестиваль выступить. Девочки, мне каждый раз страшно. Вот мне страшно было, например, выйти к вам да, в прямой эфир. Мне каждый раз страшно. Но у меня нет варианта не идти. Все. Да, нет варианта. Согласна с тобой, мне тоже страшно и очень часто, но я никогда это просто, то есть я это все, вот я туда иду, я просто иду и делаю, все, я вот как ты сказала, лучше я, у меня не получится, чем я не попробую, чем да. я не сделаю, лучше пусть оно, ну не у всех же получалось, но не у всех же сразу, знаешь, не все же сразу полетели блин, на джет, да. то для меня это все, беру свою реальность, хочу... Класс. Девочки, а я вам говорю, а вы не случайно это слушаете, понимаете? То есть, то есть поймите, что, что даже не каждый, там, не знаю, одна миллионная людей на планете летают частным джетом, и одна такая же миллионная вот так слышат, ну, имеют знакомых, у которых летали. Кто-то, понимаешь, ну, как знакомый, который летал, да? Поэтому это не зря в вашей реальности. То есть все, что вы видите в своей реальности, для вас возможно. Осознайте это просто, вам не случайно, вам не кажется. Вот все, что вам кажется, вам не кажется, понимаете? Это все то, что вы можете взять, просто протянуть руку и взять. Но оно находится на расстоянии действий и времени, и все. Больше никаких нет препятствий. И вот это во главе еще есть такая херня. Вот смотрите, я вам так скажу. Как, например, я победила в конкурсе, да? Но я уже сказала, я делала много действий, я приняла решение, делала много действий. А, например, другая девочка, она, которая тоже участвовала в этом же конкурсе, ну, потом меня все поздравляли, все, и она мне написала, Виктория, ты можешь мне подсказать, как ты победила, потому что я еще в одном конкурсе участвую, и мне там тоже хочется победить. А я, ну, говорю, хорошо, я ей что-то подсказала, какие-то лайфхаков своих, да, и она мне записывает потом аудио на минуту буквально. И я уже из этого аудио могу назвать там пять программ, почему она точно не победит вот не победит. Например, знаете, она говорит, я тоже приставала к людям. Понимаете? То есть, понимаете, что у нее вот это, она приставала, а я говорю, в смысле приставала? Я просила этих великолепных людей. Мы, мы за тебя голосовали, ты, мечты. Моя я всех, ты, ты помнишь, ты мне сказал, надо, да. боже, ты что разместишь? Да, да, конечно, ну а я же, да. <связывая> понимаешь? А что это такое? Это гордыня ей мешала, да, что она как будто, ну, ни, ниже ее достоинства просить там или еще что-то. Э -э Хочу, ну, вот это типа, знаешь, ну, э -э и еще, короче, э другой типа момент там, ну, короче, были, были еще другие моменты. А, она сказала, что э -э там такие, там столько зубатых, типа, ну, конкуренты. А я говорю, ну вот видишь, а я решила, что самая зубатая это я. Да, Всё. да, не конкуренции. Хотя смотри, хотя сразу. при этом вот ты, я решила, что самая зубатая я, и я знала сразу, что я побежу, да? Но при этом, девочки, на пути к вот этому успеху я даже прожила то, что я проживала неуспех моего конкурента. То есть в какой-то момент я это останавливаю тебя, что как будто бы ты становишься причиной неуспеха другого. А я люблю людей. Я реально желаю каждому всего вот этого, что я вам сейчас рассказываю. І їй жлаю вона класна, вона така ж класна, як і я, розумієте? Але ми хоч, ми раді, що саме ти перемогла, тому що ти прийшла, заявила, вдохновила нас, тому ми радіємо, що саме ти, тому ту, ту дівчинку іншу, ми не знаємо. А це потрібно було мені, нашому полю, да. всім, які будуть дивитися, ти розумієш, тут немає про, ну, про тебе навіть. Я розумію я, прекрасно, це признаєш інших людей, розумієш? ми елемент, який потрібен було нам, саме в нашому проєкті, саме тебе таку, розумієш, з джетом, з твоєю фантастичною енергією, з твоїм розумінням, як туди дойти. Тому що, бачиш, наші дівчата вони навіть не мріють про таке, а я не те, що мрію, я вже це вхопила. Розумієш, як ти сказала, я вже все jakiś. Я вже туди, той тунель, до ну, поняла, я вже туди да, йду. Це, да. це 100%. І що, короче, я скажу, знаєте, от я поняла, что вот е, эти еще люди, потому что я еще вчера была на тусовке, короче, ну, самых е, сливок, вот этого, так скажем, курса, и я поняла, что это люди, короче, которые в первую очередь просто любят жить. И вот они любят жить просто по красоте, в том числе, знаешь, выселиться на все сто, ну, там, испытывать лучшие опыты, кушать вкусную еду. Я была на вечеринке, на которой там ужин стоит 200 евро, и было, ну, типа, представление на сцене, это все на пляже, это все, ну, блин, на там понимаете? И мы там танцевали на столах, короче. Вообще, это было, это было очень сильно. И это просто люди, которые любят кайфовать. И в этом есть так много игры детской, типа просто, ну, а интересно, как вот это будет, а интересно, как то, понимаете, и выходят из головы своей. И почему важен наставник, потому что вы загребаете свою голову, ну, и городите гору, понимаете, а наставник может тебе за три секунды эту гору помочь убрать. Вот. А, да, браво, браво. Боже, дуже круто. Ми так тобі вдячні, що ти приділила нам час. Ти така красива для нас, і ти вже кудись зібралася? Да. Я нікуди не зібралася, я була э, на обіді. Сьогодні ми теж зібралися на обід, Це такої э, ну, компанії нашої. А потом мы поехали еще на парфюмерную фабрику, где нам показывали, как изготавливают духи. Ну, не только духи, там косметическая, там еще и масла, и всякие крема. Ну, там, ну короче, косметику разную, мыло. Я себе мыло кучу накупила. Я люблю мыло, не люблю гель для душа, люблю мыло. И, в общем, вот это вот мы там проводили время и сделали себе еще духи персональная вот каждый себе там, я, я не персональная, я для мужа своего сделала, решила подарок сделать, вот, и вот мы сейчас приехали, и я такая молилась, просто, чтобы успеть к вам на эфир, еще и зарядить чуть-чуть телефон перед этим, и, в принципе, вот я с вами. То я така, ну, ти зарядила сьогодні... не тільки телефон, а й всіх нас. Ми дуже тобі вдячні, ти неймовірна, ти крута. Ти просто нам відкрила, знаєш, ну от прямо зараз. Ну, такі... боже, да? да? Я благодарю так, вас так, і, і, і желаю кожному із вас у, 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 іспитати такого під Клас. Дуже дякуємо, Вікуся. Будемо на зв'язочку.